Я прямо чувствую это. Я чувствую твою вину за это. Она такая густая, что душит воздух. Ты хочешь знать, как ты можешь сбежать из этого места. Но ты не можешь этого сделать. Так же, как и ты не можешь убежать от самого себя. И от той боли, которую ты несешь в себе. Она наполняет тебя как болезнь, болезнь, которую ты передаешь всем, кого встречаешь, всем, кого любишь. Это касается даже твоих детей. Потому что не имеет значения, как сильно, как быстро и как далеко ты убежишь. Твое прошлое все равно настигнет тебя.